Друзья, мы вам сейчас покажем замена ремня ГРМ и помпы на Lada Priora. Вот уже все разобрано, готово. Друзья, закручиваем наши ролики. И также шкифы не забываем, не путаем их местами слева, справа. Вот у нас метка должна быть, где вот этот палец вот ковыряет, там выемка. Ремень должен надписью по часовой стрелке, а то он быстро оборвется, клапана у вас полетят. Вот здесь мы ставим метки по местам, а натяжитель против часовой стрелки, вот они должны совместиться. И все, у вас все готово.